сюда, сюда. А дай. Не надо грызть. Всем привет. Ставим лайк Ставим лайкосик. Хорошенькая моя. Иди покажи. Ну. Иди. О, спасибо за лайкос. Здравствуй, привет. Подписываемся на канал, ставим... Ставим лайкосики. Так, Денис, привет, привет, всем привет. Ти, Ки ти, ну, короче, привет, да, Так, о, голосуем. Старайся, все а, но, бачите, стара победила. Опа, чай с лимохой. Чай с Я пос... спасибо тебе, спасибо тебе за лайкос. Пишем, кто звідки, кто чем занимается, кто как день проводит. Так. Донатим по возможности. Подписываемся на канал. Канал подписываемся. Да, как у вас дела? Все, все нормально пока. Пока все нормально. Все идет пап. Ой, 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 Адель, стой. Все идет по плану, да? Адель, да, моя хорошая? Сапанаки тут рядом. Так, ставим лайкосы, подписываемся, комментуем. Подписываемся на мой канал и ставим змея М. Меня зовут эмма. А. Понял М. М понял. Как у вас В откуда М. Так плей летая. Так, так, давайте пишем, общаемся и не стесняемся. За лайкосы, спасибосы, за подписки тоже. За донаты вообще буду рад. общаемся и не стесняемся данил привет привет дружище пощеть кто с видки он опытывание. о уже дай нас идеала так не не стара молода за молоду. так сейчас сейчас прочитаю есть yes. так в ряды так до свидания выхожу выходится твое право дело пишем общаемся и не стесняемся подписываемся на канал кто звитки пощить да моя хорошая да. на косточку Блядь. пишем, общаемся и не стесняемся. Моделька, Кай, привет. Бореч, привет. Меня видно? Как я видно? Ну и косиконка я ж с телефона тут, такая оно все мелко. Ч ты чё постоянно грустный? Да не знаю, нормальный, обычный. О, лимон этот такой добрячий, сочный. О, ляпота. Ну, Адель, Адель, что ты такие? Что это ты такие, Адельчик? Так, пишем, общаемся и не стесняемся. Подписываемся на канал. Может кто донатик за донаты? Если у кого есть. Да? Адель. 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 Пишем, общаемся и не стесняемся. Адель. Хватит. Хватит бушевы. Так, пишемо, задаємо питання, хто, хто чим займається. Так... 17 голосів, молод, молода парама. Адель, ну спокойся. Успокойся, Я тобі дам? Да на тебе якусь другу іграшку. Нас, погрази попить. О, Гуд, привет, привет тебе, привет. А напомни, Гуд, ты с звідки? бо я забувся. Ты вчера заходил? А, а, Ай-яй-яй-яй, Аделька. Пишем, общаемся и не стесняемся. Подписываемся на канал. По возможности донатим. Да. Ставим лайк. -оти. О, за лайк. Спасибо. Адель, спо... Пока не порвай. Модель. Все, все, давай, выходи. Я ж тебя тут не держу, я мы. Ищем, общаемся и не стесняемся. чем сам занимаюсь? То работаю. Сейчас чаем занимаюсь. Так, а дальше туда нылись? Со щенком играю, да. Покормил, сейчас он под стулом сидеть Щеночек такий. Адель, ну успокойся. А так ты еще сегодня насиловал. Так, пышем, общаемся и не стесняемся. Пишите, кто звитки, кто все робит. А дай писать туда на пелёнке. Иначе пописала, как на улице гуляю. То как-то так, как-то так. секунды накиды о молодец одет пиши в чате кто звідки не молчит ставим лайкос подписываемся на канал Донатим, у кого є можливість. Там картка, PayPal, Куди вам зручніше? Тан-тан-тан. Ну зачем ты, одеж? Ну всякую гидоту грайся, так, да, тоді. Дякую за палець вгору. Дякую, дякую. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Продивляємося мої відоси на каналі. Там є і юмористичні, і такий контент різний. надо коврики помыть в машине. <coughs> Но, ну, блин, такие мороз. Как-то. Ну и неприемно, когда сидаешь, видно, там все это. Напишите, у кого эти Ева коврики, бо у меня обычные эти резиновые. так вот, як как зимой он Ева коврики. Ну да, Ева коврики. Так, Нерик привет, привет. Привет, ставим лайкос, подписываемся, вот за лайкос спасибо, донаты могу я могу Я костяк, я костяк. Сегодня такие морозы минус 15 с утра. Сейчас, наверное, солнышко вышло, значит, знаю, Входим, опитування. так, 23 чи 28 голосов Молода Поперемогает, да, Бабянка? Пишем, общаемся И не стесняемся, да Так, всех витаю Всех витаю Подписываемся на мой канал Переглядаем контент Спілкуємося тут. То якось такось. Пишемо хто откуда, хто чим займається. Такого яка погода. и не стесняюсь читер тебе теж витаю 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 и не стесняемся. Подписываемся на канал, народ. Пишите, кто звитки. тоже не удаляем Что вершит судьбу человечества? привет, ты философ якийсь. Что решит человек? Сам человек, наверное. Если он злой и негативный, то... А если позитив и добро, то, я думаю, все будет в человеке в порядке, да? Ах, ты моя девочка, моя девочка, грызаешь, зубки лизут в тебе. Тан-тан, поищем, общаемся. А что вы? Ну, надо быть добрым, позитивным, делать добро, творить добро. Оно ну, добро мы отдастся, я не знаю. А законы и всякие эти, что тут пишете, оно ни к чему. Есть люди живут без закона, без ничего там где-то на отшибе Без ничего там, ни света, ни хрена им не нужно просто Но Есть такие, что любят природу и... Да, зарабатывают ту копейку и как-то сами себе Все мы разные Да? Адель, не... Адель! Я тебя укушу, я тебя укушу Хорошо. А что делает человек и а человек? Я не знаю. Даже термин человек, кто его придумал, правильно. Человек, людина, там, people. Это все. Все как-то. Мы же рождаемся, ничего не знаем. Да. Учимся всему. И вот, например, даже считает и это. Так что это все. Все это философия. Влад, а откуда вы такой умный или как-то Об... обознанный? здорово, здорово. И как раз мне кусок тряпки надо. Так, Дениска, привет. Привет ты биколь не шутишь. Ставим лайкос, донатим, если я могли весь. Пишем, общаемся и не стесняемся. Да, он опытывание проходами, как бабенка лучше, молода, сторона а, не знаю. <реш> Тадель, ну, ну ты пока не вырываешь, но спокойно. Адель. Ну, ну, кисточку погрызи. Где твоя кисточка. О, золотой косик, спасибо. Так, лад, Вот, например, ты являешься. Я честно, если честно, Влад, мне похер на другое. Там мнение, че все это пишешь. Представление других людей. Мне похер, как они представляют. Живи своей жизнью, а то, что тебе представляют, че-что. Он выйдет, и любая бабка обосрет, Он подъедет к какому-то двору. Тебя снов до головы. Там, че обосрут? Ну, короче. Хороший, хорошее никто ничего не говорит, а только там. Ну, своеобразно, так само. Так что живи своей жизнью, нет, это чьей-то, чьей, чтобы кто-то там мыслить, думал. Жизнь такая быстротечная, сегодня живешь, завтра ты это. В деревянный ящик или куда в крематории и все эти нет тут вот, вот такое же так что как-то так я из казахстана вообще а, ну казахи казахи они хорошие люди нет казахи Грузинам нравится, они вообще гостеприимные и кухня. Не знаю, как у вас кухня в а но ну, грузинская кухня но мне нравится. Есть кухни острые, но я острые не люблю, не знаю. А вообще немец, а немец, ну немец тоже там кухня тоже прикольная, даже баварские колбаски там. Я когда-то видел человек снимал, что продают там на площади, одни сосиски, там разновидности колбасок, такое, такое, пивасика вкусно. Ну вот, а ты уже выигрызла что? На тебе кисть. Сейчас собак очень иди сюда. Да твоя кистка. У же выиграла, на. На, вот это дорогу на. На, все. Так, Влад, отвечу тебе на цей вопрос. Лошадь, покушать. конину Когда-то мы с товарищем, как бы... Взяли палку, не натуральной дорогой колбасы, честно не зашла она. Она, во-первых, шатугая какая-то. Но, ну не знаю, ну мне понравилось. Может, как-то само мясо готовят вкусно, не спорю. Не ел, не знаю. А вот такую, что типа копченые мы брали колбасы из каменных. Все, отстань. На. Погано, что я забыл все тебе заехать купить. А успокойся. Успокойся. Успокойся, я кажу. Чем бы ты что тебе считать? И куси игрушку. На, вот в О! А нет, нельзя тебе. На билась Адель. на витамин яблоко погрозишь. О, занялось, Це новенький так. ну не знаю, я, я как у вас готовят, у нас не ее не коптят. Нет, ты понял, есть вот эти как сырокопченые колбасы но она такая тугая и они копченая как сыра копченая она типа чевяльная как там не ну не знаю как но с канины она такая как сыра копченая твердая наживы и дорогая мы пол мы там полпалки по-моему отрезали мы есть... ну не знаю не зашла когда-то расскажу ну, короче, пришел я там сдавать зачет. Ну, сдал зачет, и этот лаборант говорит, профессор заболел, я ему лаборанта сдавал, говорит, бежи по, по пляшечку, а я закуску приготовлю. Ну, я побежал в магазин, рядом купил. Он наготовил так, я ем, закусываю, там, пюрешечка и мясо. Я сразу подумал... Это курятина, оно такие, типа, оно не окорочок, а так. Бля, ел, ел, ем, потом мы ну, там по одной, по второй рюмке. Я на третьей рюмке вкусно, я говорю, да, ну, нормально, блин. На скорую руку так приготовить быстро, вкусно, нормально. Он говорит, ты голубя ел. А у них именно подсобное господарство, под, ну там и голубей и свиней и, короче там курей разных пород там выводят и и голубей так само ну то Это... как-то так Так, как то так, как-то так. Так, без пармак, плов. Не, вот я не пробовал, плов пробовал, баурсаки, щепевки Это первое, что могу вспомнить. Бешпармак я не пробовал, это наверное большая куча там мяса, разновидностей мяса. Плов, ну, плов он есть, плов я думаю там. Мя... Плов мясом не испортить. Андрей, ну успокойся, ну да уже тебе уже яблоко и там это первое что Понял, Влад. Подписывайся на мой канал. Спасибо за лайки всем. Заходи, бо я буду выходить сейчас с стрима, что-то надо перезвонить там по работе. В общем-то, всем позитива, добра, мира, удачи, любви, взаимопонимания. И, как говорится, всего наикращего. Подписывайся на мой канал. Не грустим и творим добро людям, самим себе и близким так само. Так, буду я выходить. Всем спасибо, кто все Подписывайтесь на канал. Может еще позже, через хвилин 10 минут, выйду. Бо надо перетелефоновать. Доброе, Влад, подпишись на мой канал. И, в общем -то ты позитивно, ну, гарная людина, я думаю. Так, выхожу. Да? А где?